Песенка про домового. У бабёнки, у соседки молодой мужичишка был задрыпанный такой. Поистранил все силёнки в стороне, не оставил ничего своей жене. Раз приходит муж с работы, говорит: «Дорогая, нам разлука предстоит. Уезжаю на три ночи, на три дня. Ты смотри здесь и не волнуйся без меня». Муж уехал, на диванчик прилегла, долго думала, уснуть я не могла. Как уснула, так и слышу: «Боже ж мой, кто-то гладит меня нежною рукой». Испугалась я на первых на порах, ничего не разберу в таких подьмах. А он шепчет: «Ты не бойся, ангел мой, не мужик я, а я добрый домовой». Так ходил ко мне три ночи домовой, он на утро уходил к себе домой. На четвертый оказалось, ну и что ж, домовой-то на соседа был похож. Всем мужчинам я такой наказ вот дам: не оставляйте без присмотра своих дам. А как оставишь, так уж жалобно не вой, если в доме заведется домовой. Все.